Книга називається Я не центр Вселенни». Так він закінчую цю книгу, я б так хотів закінчити нашу зустріч. Я почитаю цю історію, і ми потім помолимося. Я хочу щоб помолилося як можна більше людей короткими молитвами, можливо, одне-два речі. Не подумайте, за що ви найбільше вдячні Богу за ці чотири дні разом. Може, ти з друга надбав нового, може, якесь бачення обновило служіння, може, якесь духовне було для вас відкриття і переживання. Може, щось природа надихнула у вас. Вам нравятся еврейские писатели? Автор вопроса сидел в кресле через проход. Мое место было у иллюминатора. А значит, я мог видеть взлетную полосу. Команда техника возилась под крылом железной птицы. Они работали, а я читал. Читал Библию. И в этот момент услышал вопрос Раввина. Вам нравятся еврейские авторы? По блеску в глазах я понял, что он был доволен собственной формулировкой вопроса. Даже борода, закрывавшая шею, не смогла скрыть улыбки. Я заметил его еще раньше, перед посадкой. Кисточки, торчащие из-под одежды, пришпиленная к волосам кипа. Подумал, что, скорее всего, довольно неразговорчивый, набожный тип. Набожный? Да, но неразговорчивый. Поболтать он любил. Особенно о Торе. Я оказался на уроке. В религиозных церемониях и в законах Моисея скрыты образы Бога, объяснял он. Кто может принести жертву и не рыдать о благодати Божьей? Кто, читая о слугах, выкупающих своих родственников, не задумывается о Боге, искупающем нас? А кто, Читая Третью заповедь, не вспомнит о нашем предназначении жить для Божьей славы. Я отпросился на перемену. Открыл исход и прочитал Третью заповедь. Не произноси имени Господа Бога твоего напрасно. Моя задача на физиономии требовала объяснений. Не думайте о языке. Думайте о образе жизни. Продолжил он свою лекцию. Эта заповедь как бы призывает нас вознести имя Бога, Его доброе имя до недостижимых высот. Мы существуем лишь для того, чтобы воздавать славу Его имени. Я могу показать это наглядно. Техники закончили возиться под крылом, самолет разогнался и уже набирал высоту. Не на шутку разогнался и мой раввин. Я записывал. Он живо описал мне какой-то нью-йоркский небоскреб. В том здании все работают на главу совета директоров, чей кабинет находится на верхнем этаже. Большинство клерков его даже никогда не видели, но все знают его дочь. Она тоже работает в этом здании и использует семейное положение в личных целях. Однажды она подходит к Берту, охраннику, и говорит, что-то я проголодалась, Берт, сбегай ко мне и купи мне хот-дог. Просьба ставит Берта в затруднительное положение. Он на посту. Уйти значит оставить здание без охраны. А дочь босса настаивает. Ну, давай же, Берт, поторапливайся. Какой у парня выбор? Решил отправиться за ходом, он, конечно, вслух ничего не скажет, но подумай. Если дочь такая крутая, то уж про отца что думать? Это лишь начало. Жуя свою сосиску, дочка босса натыкается на секретаршу с кучей бумаг в руках. Куда вы все это тащите? Я должна их разложить по папкам для дневного совещания. Так, забудьте о совещании, пойдите-ка лучше в мой кабинет и попылесосьте ковер. Но мне сказали, а я вам говорю другое. У девушки нет выбора. В конце концов, это же дочь ее начальника. Хотя она и сомневается в здравости такого распоряжения руководства. Дальше дочка продолжает в том же духе. Чего-то требует, перекраивает расписание, но ни разу не упоминает имя папочки. Она никогда не начинает свои речи со слов «Отец сказал, что...» В этом нет нужды. Она ведь дочь своего отца. А разве дети не могут говорить от имени родителей? Поэтому Берт оставляет свой пост. Секретарша не выполняет поставленную перед ней задачу, один за другим сотрудники начинают сомневаться во вменяемости человека, сидящего на самом верху. А знает ли он вообще, что здесь происходит? Удивляются они. В этом месте раввин сделал паузу. Мы оба почувствовали, как самолет начал снижение. Время до окончания полета оставалось немного, но я уловил его мысль. Дочка безчестил, имя Отца. Не грубыми речами, а своим поведением. Еще немного, и весь небоскреб начнет сомневаться в способности директора управлять компанией. Но оказывается, мой собеседник еще не закончил. Он разбавил бороденку и вздернул брови. А если бы дочка вела себя иначе? Заявил он и продолжил историю. Вместо того, чтобы требовать хот от Берта, она могла бы сама принести ему хот -дох. Я думал, она сегодня. Вы так рано приходите, у вас хоть время есть перекусить-то? И вручает ему свой подарок. По дороге к лифту она сталкивается с девушкой, несущей кипу бумаг. Ой, простите, может вам помочь? Предлагает дочка. Секретарша улыбается, и вот они уже вдвоем тащат стопки документов к залу заседания. И так постепенно дочка босса завоевывает расположение людей интересуется их семьями, предлагает вместе попить кофе. Новички чувствуют себя желанными, осторожилы, а по достоинству оцененными. Благодаря ее заботе и доброте целая корпорация становится счастливой. Она даже не упоминает имени отца. Разве она не может сама говорить от его имени? Выражать желание его сердца, когда она говорит? Само собой разумеется, что говорит он, а раз подчиненные высоко ценят ее, то они, соответственно, относятся и к ее отцу. Они его не видели, никогда не встречали. Но они знают его дочь, а значит, знают его сердце. Полет подходил к концу. Так же, как и мой урок Торы. Спасибо, Равину. Третья заповедь зазвучала для меня по-новому другой раввин, апостол Павел наверняка оценил бы услышанное мною. Он писал, «Итак мы, посланники от имени Христова, и как бы сам Бог увещевает через нас». У посланника одна цель – Представлять интересы своего царя. Он продвигает его мнение, защищает его репутацию, исполняет его вот. Вы позволите мне завершить эту книгу молитвой о том, чтобы мы вели себя так же? Пусть Бог избавит нас от эгоистичного мышления. Пусть нашим самым великим желанием будет увидеть, как кто-то другой начинает думать лучше о нашем Отце, нашем Царе. Ведь я не центр. Ну, думаю, закончить предложение вы можете сами. А знаете, как заканчивается история? Равин напросился вместе со мной в такси. Очевидно, он в тот день был в ударе. Нет. Как? Дочка села в лифт и поехала на верхний этаж к отцу. Он ждал ее у дверей своего кабинета. Он уже знал обо всех ее добрых делах. И о том, что люди в компании теперь думают о нем еще лучше, чем о ней. Он произнес лишь несколько слов. Мой собеседник сделал паузу и довольно ухмыльнулся. Что же он сказал? Не вытерпел я. И уж никак не ожидал, что ортодоксальный Раввин процитирует мне Христа. Хорошо. Добрый и верный раб. Да хранит вас Господь, пока вы не услышите эти слова. Аминь.